Самое глупое, что ты можешь сделать в 2018 году, это купить новый MacBook Air. БУ еще спорно на самом деле. В этом видео расскажу, кому стоит купить БУ MacBook Air, кому не стоит вообще покупать MacBook Air. И порассуждаем с тобой про линейку ноутбуков Apple. Может быть, что-то там еще интересное есть. Посмотрим, что там конкуренты делают. В общем, максимально подробное видео по выбору ноутбуков в 2018 году. Поехали! Вообще, Apple позиционирует этот ноутбук как ультрапортативное устройство с десктопной операционной системой, который ты таскаешь с собой каждый день, с отличной батарейкой и всем вот этим вот. Ноутбук для учебы, скажем. Word, Excel, PowerPoint, фильмы посмотреть, скайпик, все дела, не больше. И в принципе, если ты весь из себя такой молодой яблочник, который прям очень хочет попробовать macOS, он не знает, что это такое, но очень хочет. Если очень хочется потрогать вот это вот Apple'овское качество и все вот это вот, то окей. БУ MacBook Air можно взять. Если тебе система не принципиальна, советую тебе 1000 раз подумать, просто потому что себе такой ноутбук и я бы не брал бы. Вот серьезно, парни, я когда писал сценарий, я, наверное, около 2 часов сидел и думал, что я могу хорошего сказать про этот ноутбук. И самое объективное, что пришло мне в голову, это система. Ноутбук за 30-35 тысяч рублей на macOS замечательный. Это, конечно, круто. Что еще про него хорошего можно сказать? Ну, он тянет офисные программы. Ну, он тянет Safari. Батарейку держит хорошо. Я тебе даже больше скажу, на таком ультрапортативном решении можно поиграть почти во все современные игры без лагов, каких-то тормозов и в нормальном качестве. Вот, например, я запускаю на нем Hitman почти на ультра настройках графики, и идет он просто замечательно. Все просто потому, что наконец-то наступило то облачное будущее, которого я ждал. Не нужно ждать релиза игр на Mac, покупать дорогущий компьютер на винте или вообще ставить винду на Mac, что это вообще просто извращение какое-то. Для запуска игры нужен только стабильный интернет от 5 мегабит в секунду и лицензионная копия игры. Игра запускается на удаленных серверах PlayKey, тебе же передается картинка в высоком качестве. Насколько это, понятное дело, позволяет экран Air, о котором я буду бомбить несколько позже. Но управляешь игрой ты, как обычно, можешь юзать как клавиатуру с мышью, так и геймпад, как тебе удобнее. Примерно за косарь в месяц ты получаешь возможность играть почти все современные игры, вроде PUBG, GTA 5, Battlefield 1, Assassin's Creed, Rainbow Six. Можно я все игры не буду перечислять, там их реально очень... Проще сказать просто то, во что они не поддерживают. Вводишь лицензионный ключ и играешь. Ссылку на PlayKey оставлю в описании, это реально выгоднее, чем собирать какой-то комп на свят винте и потом еще обновлять его каждые пару лет. С другой стороны, я очень долго могу перечислять минусы этого ноутбука, и самый главный минус — это просто вырви глаз, какой отвратительный экран. Сейчас я к нему, конечно же, подпривык, но когда я в первый раз открыл это, я просто матерился во все щели, можно так сказать. Это просто конченый экран, мутный, блеклый, тут настолько видны пиксели, что некоторые мелкие шрифты прочитать ты просто не сможешь. Минимальные углы обзора, огромные рамки. Ты смотришь на этот экран и пользоваться им ты вообще не хочешь, после него у тебя просто глаза болят. Может быть, это даже опасно для здоровья. Хриплый звук, спорная клавиатура, маленький трекпад, он довольно тяжелый для своего класса, толстый даже по сравнению с ультрамощной прошкой 2017 года, и я серьезно не понимаю, как от этого ноутбука можно получать удовольствие. Поймите меня правильно, пару лет назад это было просто отличное устройство, у конкурентов не было ничего похожего на него, и его можно было советовать покупать. Сейчас же, если ты рассматриваешь покупки только MacBook и только новый MacBook, не БУ, ты докидываешь 7000 разницы по сравнению с этим ноутбуком и покупаешь MacBook 12. 7 тысяч рублей, это как один AirPods. У этого ноутбука будет просто офигенная клавиатура, огромный классный трекпад, отличный Retina дисплей. Он невероятно тонкий, легкий, как ультрапортативное устройство на каждый день. Это просто must-have, чувак. Да, на том ноутбуке всего лишь один USB Type-C, но если бы я рассматривал свою прошку 2017 года не как ультимейт рабочую машину, а как ультрапортативное устройство, то один, даже если бы здесь был разъем USB Type-C, мне вообще не было бы до него никакого дела. Если тебе не понравился MacBook 12, если тебе нужно устройство несколько помощнее, с большим количеством портов, покупаешь MacBook Pro 13 2017 года без тачбара. Абсолютно те же самые плюс 7000 рублей по сравнению с MacBook Air топовым. Если же тебе вообще не важно, MacBook это на macOS или какой-то хороший ноутбук на винде, вообще не парься. Покупаешь себе Xiaomi Mi Notebook Pro. Довелось мне пользоваться пару часиков.
по первому впечатлению, это реально крутой ноутбук за свои деньги. Он дешевле Air, он мощнее, у него лучший экран и все вот это вот. Но я же, любя macOS, все-таки взял бы, наверное, вот этот вот либо MacBook 12, либо MacBook Pro 13 без тачбара. Но вот просто потому, что я яблочный раб, потому что я люблю эти компьютеры. Но, в принципе, если система не имеет значения, вообще будешь наслаждаться по качеству сборки, по качеству дисплея, по всему вот этому вот, это просто муавася. Причем даже если рассматривать сектор БУ, где ты можешь купить Air за 30-40 тысяч рублей, и тебе не важна система, это важно. Ты покупаешь Xiaomi Mi Notebook Air, и он все равно будет как железка лучше, чем MacBook Air. Да, там опять же не будет macOS, но как железка, еще раз, это будет лучшее устройство, нежели чем MacBook. Если уж вот совсем хочется попробовать именно MacBook, царскую macOS, парни, не повторяйте моих ошибок. Только БУ. Очень хорошо будет, если это будет какое-то убитое устройство, чтобы, если что, не было жалко. Знаешь, в этом видео я старался быть максимально сдержанным и максимально объективным. Но когда я в первый раз открыл вот этот ноутбук, я не смог сдержать свои эмоции. Я просто матом поливал это говнище. Я не понимаю, как им можно пользоваться, серьезно. Короче, кому интересно, переходите по ссылке в описании, заходите в мой профиль, смотрите подборки истории, называется «Зажрался». Вот все мои эмоции, без цензуры, без ничего, только там. Можете подписаться на этот канал, если это видео вам было полезно, ну и также на инстаграмчик подписывайтесь, там, ну как вы уже поняли, море эксклюзивного контента. Пока.